Россия продолжает скатываться в нацистскую страну стремительными шагами. На фоне разразившегося скандала между Россией и Азербайджаном, когда в ходе карательной полицейской операции было убито 2 азербайджанца, власти России не сделали никаких выводов, а продолжили свои шовинистические выпады в отношении других стран. Так, недавно на центральном телеканале России, помимо продолжающихся истерик и угроз в отношении Азербайджана, вновь зазвучали угрозы в отношении Казахстана. Буду просить, потому что, слушайте, давайте все-таки обратим внимание на то, что следующая проблема – это Казахстан. Потому что там тоже могут начаться те же самые, извините, нацистские процессы сейчас на Украине. А граница у нас там... И русских там много. И территории там, извините. И Семипалатинск там. И, между прочим, и ядерное топливо для всего нашего Росатома тоже там. Конечно. Мы ее признали. Вот в чем дело. Юрий. Вроде бы при чем здесь Казахстан, с которым не было никаких конфликтов на правительственном уровне. Но здесь все объясняется самим характером сложившейся путинской системы. Такие угрозы путинские чиновники, депутаты, пропагандисты и просто русские нацисты говорят в отношении всех стран бывшего советского государства, которые выстраивают свою национальную политику без согласования с Россией. Сегодня Россия – это уже сформировавшееся крайне правое государство нацистского толка, где русские являются людьми высшей расы, а все нерусские – это люди второго сорта, которых можно бить, унижать и даже убивать. Выискивание врагов русских продолжается ежедневно. Под видом борьбы с нелегальной миграцией полиция врывается в дома, мечети, кафе, спортзалы, где в унизительной форме задерживают всех нерусских для проверки документов, попутно издеваясь и избивая людей. Людей останавливают просто из-за неславянской внешности, из-за не той формы лица, разреза глаз, цвета кожи. И не важно, что человек может быть гражданином России. Или даже не только гражданином России, но и представителем коренных народов России. Особенно страдают представители Северного Кавказа и азиатских народов. Проводится операция «Нелегальный иммигрант» для проверки документов. И что? Граждане Что? Бурятии теперь нелегальные мигранты? Ну... А почему именно меня остановили? У вас азиатская внешность. Вот. Азиатская внешность. Хорошо, молодой человек. И вы считаете, что только на территории России проживают только азиаты? Я не Только считаю. Россия. У вас азиатская внешность, поэтому вы предположили, что возможно вы иностранный гражданин. Поэтому вас попросили показать документы. Вы после этого устроили скандал. Нет, я не скандал. А что вы устроили? Вы отвлекаете я- сотрудников полиции от работы. Дискриминация, да. Какая дискриминация? Вас что, доставили в отдел, досмотрели? Или что вас делали? Нет, я не разжигаю А что вы Я делаете? сейчас говорю о том, что вы Так. именно своими действиями Так, что вы своими унижаете. Вас унижают? Да, Чтобы да. к вам подошел сотрудник полиции, Да, вас это да, унизило? Да. А чем А вас почему вы унизило? должны ко мне подходить? Я такая же гражданка, как и все. И что? И что? Из-за того, что я азиатской внешности, вы имеете право меня останавливать и допрашивать, смотреть мои документы? В смысле допрашивать? Вас Вот никто так не вот допрашивал. не спрашивали, где я проживаю, Спросили у вас документы. откуда я Вы иду. находитесь в городе федерального значения, Да. при себе должны иметь Да, документы. да. Знаете об я этом? это имею. Ну все, предоставили. Да. Вы же не захотели предоставлять документы. Почему? Вы даже не наставили, я вам объяснила, откуда я. Еще вопросы есть? Для продолжения русской нацистской политики уже непосредственно на улицах городов России созданы различные организации русского нацистского толка типа русской общины или северного человека, которые курируются ФСБ и высокопоставленными силовиками, такими как, например, глава Следственного комитета России Александром Бастрыкиным. Эти откровенно русские банды разгоняют шовинизм, ксенофобию и ненависть к мусульманам как в социальных сетях, так и на улицах городов России. Они тоже проявляют прыть в деле дискриминации представителей народов Центральной Азии и Кавказа, открыто угрожая исламу и точно так же, как полиция, пристают к людям, выделяя их по цвету кожи и разрезу глаз, и абсолютно игнорируя, что помимо нелегальных мигрантов есть жители России, которые живут в своих собственных национальных республиках, являясь там коренными народами. А что такое происходит? Народный контроль, проверка мигрантов. Покажите. Дальше пройдите с нами. Пройдите пешком. Полицию здесь осаждает. Нет, давай проходим.
можете позвонить в полицию? У нас разве имеют право людей утаскивать? Вот здесь вот, смотрите, где переход, там стоят сотрудники ФСБ и сотрудники полиции. Проверяем миграционный контроль. Паспорт лучше любезно покажите. Девушка. Вот он стоит вот здесь за углом, вот там, по-моему, я не знаю. Да, вот здесь за углом стоят сотрудники Пусть он полиции. подойдет, Вот, вот, пусть он может, подойдет. ко мне Я молодой никуда человек не пойти пойду. с вами. За пределами Республики Башкортостан проживает сегодня сотни тысяч башкир, многие из которых имеют ярко выраженную азиатскую внешность. И они точно так же подвергаются дискриминации со стороны русской нацистской политики. В первую очередь это происходит в Москве и других крупных городах. Ребята, знаете, что обидно? Ты идешь на конкурс в Москве, на башкирский конкурс, напялила национальное украшение, вот это вот все, и тебя 2 раза останавливает полиция по пути и спрашивает документы. Возмутительно. Видя такую дискриминацию в отношении себя, испытывая на себе оскорбление и унижение со стороны русских фашистов, хочу задать вопрос вам, башкиры. Неужели вы до сих пор хотите, чтобы к вам относились как к людям второго сорта? Неужели вам нравится подобное отношение к себе и сколько вы готовы терпеть такое? Может быть, пора уже задуматься о том, чтобы башкиры отделились навсегда от России и зажили наконец в своем собственном отдельном национальном государстве без этого ущербного русского мира. Если у вас появились такие мысли, то вы на правильной стороне. Переходите на сторону башкирского национального движения и начинайте бороться за независимость Башкортостана. Башкортар алга!